Почему Цой молчал в интервью? Почему избегал телекамеры и не объяснял собственные песни? И главное, что он не сказал. И почему этого боялись сильнее, чем его слов? В стране, где каждое слово было под контролем, он выбрал молчание, и этим говорил громче всех. В этом ролике редкие цитаты, вырезанные эфиры, попытки вытянуть Цоя на откровенность. И страшная догадка о том, зачем он все это скрывал. Досмотри до конца, финал заставит переслушать все, что ты знал о нем. Виктор Цой не боялся говорить. Он просто почти никогда этого не делал. И именно в этом и заключалась угроза. В СССР конца 80-х все говорили одинаково. На телевидении заученные фразы. В газетах согласованные тексты. Даже рокеры, став допущенными, начинали звучать одинаково. Немного свободнее, но все равно разрешенно, свободно. А Цой нет. Он мог сказать 3 слова, и все. Их хватало, чтобы в студии повисала тишина. Один из немногих эфиров, где он вообще появился, передача «Музыкальный ринг». Он сидел, сжав губы, коротко отвечал на вопросы. И вдруг фраза, которую потом вырезали в повторе. «У меня нет желания что-то объяснять. Я не политик. Я просто пою». Именно это было опасно. Не призыв, а отказ участвовать. Когда в стране все либо боролись, либо поддерживали, Цой выбрал молчание. А молчание в те годы было самым громким криком. Почему он молчал? Близкие говорили, он не любил говорить о себе. Коллеги, что он слишком быстро понимал, как звучит ложь. Один из звукооператоров рассказывал, он мог весь день просидеть в студии, сказать за смену 4 слова. Но к вечеру ты понимал, он сказал все. В гримерках он был тихий, на автограф-сессиях немногословен. Даже в кругу друзей, по воспоминаниям Юрия Каспаряна, он часто просто смотрел и слушал. И когда вдруг произносил что-то, это было как выстрел. Артистов в СССР учили быть вежливыми, выразительными, понятными. Цой был молчаливым, замкнутым, необъясненным. И именно поэтому неподконтрольным. Телевизионщики того времени вспоминают. С ним было невозможно работать. Он не давал говорить за себя, но и сам ничего не говорил. У него не было медиаперсональности, и в этом была угроза. Журналисты жаловались. Цой не дает нормального интервью. Публика, наоборот, сходила с ума, потому что за каждым его молчанием была правда, не искаженная словами. А в его песнях не позиция, а голос внутренней боли, не нуждающийся в комментариях. Он отказывался объяснять. Принципиально. Я не расшифровываю песни. Если надо, они скажутся сами. И это бесило редакторов, партийных идеологов, даже некоторых поклонников. Он молчал, и это не поддавалось анализу. А значит, не поддавалось контролю. А в СССР то, что не контролируется, опасно по определению. Интервью с ним — единицы. Целостных нет вообще. Практически все, что мы о нем знаем, из песен. И даже там смыслы не проговорены. Они в паузах, интонациях, невысказанном. Он говорил мало, но его молчание было оружием, и кто-то это понимал. Рано, слишком рано, потому его так боялись. И потому он стал легендой еще при жизни. Существует странный парадокс. Виктор Цой – одна из самых узнаваемых фигур конца советской эпохи. О нем сняты десятки фильмов, написаны сотни книг. Его песни звучат до сих пор. Но его настоящего голоса почти нет. Если ты попытаешься найти интервью Цоя, ты удивишься. Их единицы, а полноценных вообще нет. Нет ни одной телевизионной программы, где он бы говорил долго. Нет ни одного большого диалога с прессой, где он бы рассуждал о себе, о времени, о творчестве.
Он приходил в эфир и отвечал коротко: «Да, не знаю, песня скажет сама». Иногда просто кивал, а иногда смотрел так, что вопросы прекращались сами собой. И это не поза, это стратегия. В одном из архивных записей журналист пытался раскрутить Цоя на более личный ответ. «О чем вы хотели бы, чтобы говорила ваша музыка?» Цой чуть повернул голову, выдержал паузу и ответил: «Я не хочу, чтобы она говорила. Я хочу, чтобы ее слышали». Фраза простая, но после нее студия замолчала, потому что стало ясно: он не будет объяснять, он не даст себя разобрать. В годы перестройки, когда все вдруг начали говорить вслух о политике, свободе, переменах, Цой снова выбрал молчание. Он не подписывал открытые письма, не выходил на трибуны, не участвовал в митингах, хотя его звали все. Почему он отказывался? Потому что понимал, в момент, когда ты становишься частью толпы, ты теряешь силу, ты больше не символ, ты активист. Цой не хотел быть политиком. Он говорил друзьям: «Если я начну говорить, у меня отнимут голос. Я умею петь, а говорить не мое». Был случай в 1978 году. Его пригласили на большую телепередачу, где обсуждали роль рока в перестроечной культуре. Он приехал, посидел в студии, посмотрел, как участники спорят, кричат, перебивают друг друга, и ушел, не дождавшись своего выхода. Позже сказал: «Я не хочу участвовать в этом спектакле. Я не умею говорить, чтобы понравиться, и не хочу учиться». Редакторы были в ярости, зрители озадачены, но для него это был осознанный выбор. В окружении Цоя ходила внутренняя установка: хочешь, чтобы тебя не исказили, не объясняй себя. Он знал, если даст хотя бы одно откровенное интервью, его разберут по цитатам, подгонят под чью-то идеологию, используют, и это будет уже не он. Поэтому он молчал и тем самым сохранил себя, стал образом, который невозможно схватить, утащить, приватизировать. Он остался целым, именно потому, что не дал себя расщепить словами. Виктор Цой не был немым. Он просто выбирал, где молчать. И самое странное, молчал он там, где другие говорили громче всего. Его спрашивали о смерти. Он отводил взгляд. Спрашивали о власти. Он улыбался. О любви, о смысле жизни, о своей философии. Он ничего не объяснял. Но именно в этих паузах люди слышали больше, чем в словах любых политиков. Парадокс. Когда артист говорит, его можно разобрать. Когда он молчит, он становится экраном, на который каждый зритель проецирует свою правду. Цой это понимал и пользовался этим без слов. Вот архивная цитата: «Я не хочу быть голосом чего-то. Я просто пишу то, что чувствую». Коротко. Без идеологии, но в этих словах отказ принадлежать чему-либо. А это опасно. Цой не стал символом перестройки. Он отказался быть поющим представителем свободы, хотя имел на это все шансы. Не дал себя приручить. Журналистка «Комсомольской правды» в частной беседе рассказывала: «Мы готовили большое интервью, хотели раскрыть его философию, объяснить людям, что он чувствует. Он слушал, молчал, потом сказал: «Зачем вам знать, что я чувствую? Вы же все равно напишите свое». И ушел. Просто встал и ушел. Это была его защита. Он знал, что как только откроется, его разберут. Слово за словом, строка за строкой, как черновики, как тело после смерти. В одном редком радиоэфире ведущий спросил его: «Почему вы избегаете журналистов?» Цой ответил почти шепотом: «Потому что у вас нет пауз, а у меня только они». Паузы. Вот его язык. Он говорил паузами, и это сводило систему с ума. В СССР все должно было быть объяснено. Если ты говоришь, ты за кого-то или против кого-то. Если ты поешь, скажи о чем. Если тебя слушают, объясни, что ты имел в виду.
А он и не объяснял. Он не сказал, что группа крови о войне. Не сказал, что хочу перемен о власти. Он не сказал, что печаль о любви. Он не подтвердил ни одной догадки. И в этом была сила. Потому что без слов он стал универсальным кодом. Каждый слышал в его песнях свое. И именно поэтому его невозможно было уничтожить. Тебя можно запретить, если ты говоришь. Но как запретить тишину? Как отредактировать молчание? Он оставлял пустоту, и эта пустота взрывала смыслом. То, что он не сказал, становилось страшнее любых лозунгов, потому что было настоящим, непривязанным, необъясненным, неудобным. Его молчание было зеркалом, и многие боялись заглянуть. Когда человек говорит, его можно опровергнуть. Когда человек молчит, его боятся, особенно если его слушают миллионы. Цой был в эфире, но его не было. Он стоял на сцене, но вне идеологии. Он был в центре внимания, но не в центре власти. И это пугало. В конце 80-х партийная машина стремительно трещала по швам. Но система все еще пыталась контролировать слова. Цензура уже не запрещала, но внимательно записывала. А что делать с тем, кто ничего не говорит? Никаких лозунгов, никакой агитации. Только песни, только паузы. У него не было высказывания. А значит, не было формального повода для запрета. Но и оставить в покое его тоже не могли. Один из редакторов литературной газеты вспоминал: «Вокруг Цоя была какая-то тревожная тишина. Его никто не цитировал, потому что нечего было цитировать, он не давал интервью, не писал манифестов. Но именно в этом был страх. Потому что человек, которого слушают не за слова, это уже не артист, это символ. Символ без объяснений — это угроза для системы, в которой все должно быть под контролем. Кто ты, о чем ты, на кого ты работаешь. Цой не работал ни на кого. Он не участвовал в выборах, не поддерживал реформы, не критиковал и не хвалил. Он просто стоял молча, и его слушали. Журналист Александр Невзоров позже сказал: «Цой был опасен не потому, что говорил, а потому, что не говорил. И каждый думал, может, он знает что-то большее». Есть непроверенные, но упорно циркулирующие истории, что его пытались пригласить на беседу, что ему предлагали озвучить важные посылы красиво, с намеками, в нужный момент. Он отказывался. Один человек из музыкального истеблишмента того времени в частной беседе сказал: он не был анти, но и про тоже не был. И это раздражало всех. Он был над. А таких не прощают. На одном из закрытых совещаний, посвященных влиянию рок-культуры, прозвучала фраза: «Фигура Цоя неуправляемая, контакт неустойчивый, идеология не проявлена, наблюдение рекомендовано». Это был формальный штамп, но он многое объясняет. Когда ты не проявлен, ты становишься угрозой, потому что неясно, чего от тебя ждать. Цой никому не давал повода, но и никому не давал повода успокоиться. В 1909 году он выступает в Лужниках. Десятки тысяч людей встают на строчке: «Хочу перемен». И это без призывов, без флагов, без лозунгов. Просто песня. Просто он стоит, молчит, а толпа ревет. Как это контролировать, как это вписать в рамки? Никак, потому он и был опасен. Без агрессии, без политики. Просто своим отказом говорить, что делает человека символом эпохи. Громкие речи, яркие манифесты, четкая позиция, повторяемая на каждом углу. Цой ничего из этого не делал. Он не возглавлял протест, не давал политических оценок, не кричал, не требовал, не звал. Он пел и молчал. И вдруг оказалось, что в его молчании больше правды, чем во всех газетах того времени. Потому что его тишина была не пустотой, а местом, в котором каждый мог услышать свое. Он говорил через паузы,
через отсутствие, через молчаливый взгляд в сторону камеры, от которого становилось не по себе, через строчку «Мама, мы все сошли с ума», которую он не объяснял, не уточнял, про кого она, не комментировал ни разу. Именно в этом его сила. Он не навязывал смысл. Он давал тишину, в которой рождался наш смысл. И эта тишина была сильнее громких лозунгов, потому что была настоящей, без игры, без выгод, без политических перекосов. Один из его друзей рассказывал. Он говорил, что все важное между строк, и если ты не слышишь это сам, тебе и не объяснишь. В СССР было опасно говорить, но Цой не молчал из страха. Он молчал, потому что понимал цену словам. Он знал, стоит тебе начать объяснять, и ты уже не ты. Ты текст. Цитата, заголовок. Он отказался быть расшифрованным. Он выбрал быть человеком, а не функцией. И это главный парадокс. Цой стал голосом поколения, хотя почти не говорил. Не потому, что ему нечего было сказать, а потому, что он оставил нам возможность додумать самим. В мире, где все что-то доказывали, он просто стоял в стороне и смотрел прямо в нас. И этого оказалось достаточно, чтобы мы пошли за ним. Он не объяснял своих песен, и от этого они стали вечными. Он не говорил, как жить, и от этого его слушают до сих пор. Потому что все, кто говорит слишком много, быстро устаревают. А те, кто молчит точно, остаются навсегда. Может быть, он и стал легендой именно потому, что отказался быть понятным. Может быть, его голос так громко звучит до сих пор именно потому, что он не мешал нам слушать самих себя. И может быть, то, что Цой не сказал, оказалось громче, чем все, что звучало по телевизору.